Меня зовут Артем, мне 18 лет, занимаюсь я год, хожу вот здесь, сюда, учусь в Черниге, так что занимаюсь в основном там, сюда приехал, прохожу практику, каникулы, и поэтому занимаюсь с ребятами. Здесь много ребят, вот собираются каждый вечер. Занимаемся. Я лично для себя составил программу такую, чтобы легче заниматься было. Начинаю с турника, бруся, потом делаю пресс. И так по кругу. Потом разные упражнения, там, силовые или. Меня зовут Ангел, мне 20 лет, я сюда хожу уже полгода. Достиг много за этих полгода. Ну, пришел сюда, как бы увидел, как под... ну, хлопцы наши, боровые, как занимаются. Мне это понравилось, все. Именно поэтому начал ходить. Хороший коллектив здесь ребята, все отличные. Да, Ходят дружно. разные, и дети, и взрослые. Дружно начинаем. Да, и даже такие маленькие, по 4, другу. по 4 года даже проходят. Рассказываем друг другу, как что-то нужно делать. Вот, турники, вон, смотрите, лесенка стула. Вот, вот смотрите, ребята занимаются. Солнышко крутит. все отдыхают. Там побольше турничков туда да. хороших. А ви відчуваєте, що чогось не вистачає, да, із да, спортивного так? Да, Це рукоход Його да. Нам не вистачає точно. Хорошого да. Хороший турнічок гімнастичний, якщо б був у нас, да. було вийде много. А ви зверталися до тих людей, які mm -hmm. займаються спортом? Ви знаєте, мається на увазі, що керують спортом у районі. Ось Андрій Циганков, що mm -hmm. тут не, не зверталися? Не Я думаю, ну тришки мы сможем здесь каким-то чином поднять это питание, звичайно. Ну если поставить хотя бы да, турничок хороший, это нам будет уже плюс большой. Ребятам это поможет, да. Мы он хочет на День города, вот это Новороссийск, мы хотим сделать, ну, сейчас не тренировка, как бы, а сделать уже какой-то турнир. Просить хоптов соседнего города. И что приехали, чтобы приехали между, между собой, сделать какой-то там турнир. Между городской такой. Да, сделать возрастную категорию. Там год, два что курения, я уже с тех пор, как начал ходить сюда, бросил курить, не пил вообще. Но как бы стараюсь вообще, плохие привычки, чтобы у меня, ну, не, следовали вместе со мной. Не отрабатывались вообще. Да. Потому что они портят человека, лично мое. Вот, например, с тех пор, как бросил курить, как начал ходить сюда, девушки, которые курят, ну, совсем меня не привлекают. Наоборот, не да. нравится мне. Я раньше никогда, но когда начал заниматься, вообще понял, что я курить не буду, потому что это плохо влияет на организм на развитие ну как бы организма тела пытаюсь поменьше употреблять этого алкоголя пива вообще не пью главного правильная пища нет. чтобы правильно Питание, чтобы как бы молочь молоко молочные продукты питался этим питался там не знаю этим салом такие, ну чтобы тоже питал хорошо Томашнее, что, что -то, что просто нет. если ты доходишь делаешь хорошо питаться чтобы ты здоровый был. Ну, Заниматься нет. тоже определенно там прийти, один день занять, заняться руками, второй там ногами тоже определять эти нагрузки, чтобы не перегрузить себя. Мне не нравится, когда то стоят, а то за углами там, здесь там по-разному бывает, там сидят какие-то там курят, там пьют, там бросают мусор везде, что попало. Сейчас, вот сейчас они мне да, вот я с ним Отходите дальше. Ну скажем. Нет, самый лучший оператор где вот Не, именно откуда Нормальный. Ну хотя встань. Я говорю, вот вот здесь, там То есть, видно, вам нужно там только что стоял, Серед нее Нормально? А? Серед нее тоже. А, рано, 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 Це останнясь можна прийти. Оце команда молодих людей новгородціверців, які замість того, щоб швиндрати по вулицям. Не знаючи, що робити, замість того, щоб сидіти у пивному барі за келихом пива, замість того, щоб щось руйнувати, розпивати, трощити, вони займаються гарною справою. Вони формують свій прекрасний зовнішній вигляд. Вони займаються своїм здоров'ям, вони займаються цікавою справою формуванням сили, формуванням м'язів, формуванням на свіжому повітрі розуму. Перед нами звичайна команда хлопців. Вулична команда хлопців, які об'єдналися, їх пара десятків людей. В найстаршому з них 40, найменшому 12. Люди приходять на стадіон. Люди шукають свою, свою справу для того, щоб їм не соромно було у майбутньому дивитися в очі своїх дітей на запитання сина чи доньки. Батько, а як ти провів свою молодость? Батько, а яким ти був колись такий був, як я? Ви можете з гордістю сказати, я був розумною людиною, тому що я займався розумною справою, тому що я думав про себе, тому що я думав про своє майбутнє. І ти повинен бути таким самим. Спеціально для північного вектора Борис Домоцький, Новгород Сіверський.